Ну что, друзья, вот наша команда с Алтайского края. Мы в пограничных водах находимся. Мы сейчас непонятно где, между Алтайским краем и Кемеровской областью. Сегодняшняя задача взять две замечательные шведские машины. Собственность отобрать у этих злобных дилеров, которые подарила замечательная шведская компания Oriflame. Так. An ugly motherfucker, but that's my ride, bruh. A silver Volvo, 240ZL. It make me wanna choke somebody out. Call me Streetwell, it's called Simo. My car is clean though, but I bet no girls stop and stare when they see me roll. At least in a good way, but hey, you're safe as shit. But towards the bottom on my list of favorite whips, Saber, it's got a place in my heart that whips close to me. Worth more to me than just using to get groceries. I've laughed in that car, I've cried in that car. Knock on wood, man, I'll probably die in that car. In the V-O-L-V-O, V-O-L-V-O, my Volvo, V-O-L-V-O. Друзья мои, вот это вот подарки такие компания дарит. Кто-то в кризис сокращает людей, кто-то, что еще, какие гадости делают, уменьшают зарплату, а кто-то дарит просто машины по 2 миллиона стоимостью. Это наша замечательная компания. Tank on empty, yeah, that's how the story goes. Yo, the AC vent knobs look like some Oreos. I'm being for real, you know what fucking sucks. The glove box will pop open if I hit a bump too rough. And if you got one, I know you're understanding me. No button for the windows, I roll them damn manually. And man, I need some new brake pads. Today get every stoplight I hit, I heard them motherfuckers straight bad. And man, I hate that, on the rail, man, that's weak. And for the record, I've got some in the backseat. I've laughed in that car, I've cried in that car. Knock on wood, man, I'll probably die in that car. In the V-O-L-V-O, V-O-L-V-O, my Volvo, V-O-L-V-O, V-O-L-V-O, my Volvo. Tank on empty, whipping my mama Volvo. Tank on empty, whipping my mama Volvo. Tank on empty, whipping my mama Volvo. Whipping my mama Volvo, whipping my mama Volvo. Tank on empty, whipping my mama Volvo. Tank on empty, whipping my mama Volvo. Tank on empty. Подарок шведской компании от шведской компании для предпринимателей продвижения. Down the icy hill for real, my dude Fatal can vouch. Look, you come to Ballard, you'll probably see my ride. I can't count the times that it's died on I-5. I'm fucking well, my whip is still fucking ill. Pedal to the metal when I'm going up the hill. It gets me ran a six from point A to B. And now you see I'll throw some D's on that bitch. I've laughed in that car, I've cried in that car. Knock on wood, man, I'll probably die in that car. In the V-O-L-V-O, V-O-L-V-O, my Volvo, V-O-L-V-O, V-O-L-V-O, my Volvo. Tank on empty, whipping my mama Volvo. Tank on empty, whipping my mama Volvo. Tank on empty. Друзья, обычно мы машины покупали за свои деньги. Настало время, когда лидером компании Oriflame компания дает автомобили бесплатно. Приходите в Oriflame, достигайте больших высот. Счастливый обладатель Volvo S60. Знаете, буквально 5 лет назад это была сказка, да, получить автомобиль от компании, который сейчас стоит почти 2 миллиона, а по-моему уже и больше 2 миллионов. Когда-то это была сказка и несбыточная мечта, а сейчас вот она, собственно, да, владельцы только что забрали два автомобиля премиум класса, которых в Барнауле не найти, да, а нам просто компания дала за то, что мы просто делаем бизнес, которые приносят нам доход и кормят наши семьи, возят нас за границу. А вот тут еще приятные бонусы.
подряд, причем, да, сейчас вот Volvo, через неделю буквально мы улетаем в Сингапур, в самый крутой отель в Азии, да, во время кризиса, когда все закрываются, все сворачиваются, а компания все это выполняет, дает. Ребят, ну, собственно, кто-то ждет, кто-то думает, ищет и думает, да, и не верит, а кто-то берет и делает, и получает. Собственно, рекомендуем делать и получать. Да, друзья, я тоже хотел бы, чтобы вы обратили внимание на этот автомобиль, который подарила нам компания Oriflame. И я хотел бы сказать такие моменты, что есть огромное количество людей, которые занимаются очень серьезным бизнесом. Они себя считают очень серьезными бизнесменами, но за 30-40 лет они не заработали на такую машину. Понимаете? А мы не серьезные бизнесмены. Мы занимаемся Oriflame'ом. Люди даже не говорят, понимаете, они даже не говорят, что это работа или это бизнес. Они спрашивают, а ты Oriflame'ом занимаешься? Так вот, делайте выбор сами. Вы будете заниматься серьезной работой и ездить на трамваях. Или вы будете заниматься Oriflame'ом и ездить вот на таких вот машинах. Поэтому на самом деле Oriflame это не баночки с кремом, это не раздача каталогов, а на самом деле это серьезная бизнес-система, которая позволяет иметь, помимо всех квартир, поездок и всего прочего, вот такие вот автомобили не за свои деньги. Когда вы работали 20 лет, копили, сначала купили «Жигули», потом «Форд Фокус» в кредит и так далее, 20 лет, пока до такой дойдете. А наша компания позволяет... Да, активно отработать. Да, не было халявы, но получить вот такой автомобиль в подарок. Поэтому автомобиль мечты. И мы всем сомневающимся говорим, не сомневайтесь, будьте уверены в своей правоте и начинайте бизнес вместе с Oriflame. И мы с вами будем ездить все вместе в скором времени на Volvo. Здорово. Ну что, нам пора... Домой. Пора домой. Пора домой. Автомобиль, который получили от Oriflame наши друзья из Кемерово. И вот Костя Константин Иванов. Золотой, да, Костя? Золотой директор компании Oriflame. Они с супругой, с Алиной работают, да? Всего лишь золотой. И вот он уже несколько месяцев вот на этой машине, которая тоже получена от Oriflame. Добрый день, друзья. Да, сегодня у нас очень интересное событие. Парк автолюбителей автомобилей, можно сказать, от Oriflame пополнился. Такие две замечательные автомобили Volvo. Но на самом деле компания предлагает еще и другие возможности. И не только автомобили Volvo, но и автомобили Skoda. Даже с уровня директора вы можете стать участником автопрограммы и получить автомобиль Skoda, можно сказать, бесплатно. Вот. Сейчас Антон говорил по поводу сомневающихся. Да, вот я тоже хотел сказать эту фразу. Ты до сих пор занимаешься Oriflame. Я сотрудничаю с Oriflame 6-й год. И это, конечно, не единственная заслуга, которая есть от компании Oriflame. Вот. Но то, что в первую очередь для мужчин приятно, и когда садишься за руль автомобиля, ты чувствуешь, что действительно 5 лет или 6 лет прошли не зря, у кого-то и даже быстрее. Да. Поэтому всем желаем для того, чтобы получать от жизни не только деньги, но еще и удовольствие. А удовольствие, ну, для меня, для мужчины, в первую очередь, были это хорошие автомобили. Спасибо. Итак, пойдемте все заниматься Oriflame. Пойдемте. Ура. Подписываемся на видеоканал. Knock on wood, man, I'll probably die in that car. In the V-O-L-V-O, V-O-L-V-O, my Volvo. V-O-L-V-O, V-O-L-V-O, my Volvo. Tank on empty, whipping my mama Volvo. Tank on empty, whipping my mama Volvo. Tank on empty, whipping my mama Volvo. Whipping my mama Volvo, whipping my mama Volvo. Tank on empty, whipping my mama Volvo. Tank on empty, whipping my mama Volvo. Tank on empty, whipping my mama Volvo. Whipping my mama Volvo. Whipping my mama Volvo.